Добро пожаловать на канал Time to Go. Будь в курсе всех самых важных событий. Лица, которые находятся в окружении Владимира Путина, имеют мотивы для того, чтобы не менять его на другого лидера. В верхушке страны-агрессора России понимают, что если сейчас Владимира Путина кем-то заменить, то начнется потасовка. Многие хотели бы изменить ситуацию, но боятся за свою судьбу. Нужно раздувать протестные настроения внутри российского государства. Об этом заявил народный депутат, дипломат Богдан Еременко. Политик рассказал о том, что амбициозные люди, которые хотели бы сменить Путина, однако они понимают, ситуация приведет к потасовке. В окружении Путина точно есть амбициозные люди, но все они понимают, что сейчас кроме Путина никто не выгребет. Путин – автор, инициатор, основной виновник и заказчик происходящего. Они же в большей степени просто реализовывали эти планы. Ответственность общая, но Путин наверху. Если Путина заменить кем-то, дальше начнется потасовка, считает Еременко. Также он добавил, что в окружении Путина опасаются за свои судьбы, поэтому не идут против главы Кремля. Хотя там у многих чешется одно место и очень хочется все изменить, многие там понимают, что не такой уж Путин и гениальный. Но страх за свою жизнь и судьбу пока что приводит к тому, что окружение Путина сбивается в стаю, как волки, и огрызаются вместе, а не грызутся между собой. Очевидно, тут нужно какое-то влияние извне и очень деликатная работа спецслужб. Нужно понемногу раздувать все эти настроения внутри России, подчеркнул Богдан Еременко. Есть предположение, что Россия переводит свою экономику на военные рельсы. Не стоит считать, что это спасет страну-агрессорку от поражения. Об этом рассказал главный консультант Национального института стратегических исследований Иван Ус, заметив, что переход на военные рельсы не гарантирует успеха. В этой модели государство усиленно работает на военную сферу, а все остальные существенно страдают. Переход на военные рельсы не панацея. Как заметил УС, России действительно легче перейти на военные рельсы, чем демократическим странам. Но тогда возникнут дополнительные проблемы. России, как и любой автократии, легче перейти на военные рельсы, чем демократиям. Но это не гарантирует финальный успех. В классическом понимании это означает, что они будут работать только на военную сферу. Но в таком случае возникнут проблемы в других сферах. В медицинской системе, образовательной, будут проблемы с теплосетями, не будет средств на ремонты и тому подобное, сказал УС. В России действительно происходит существенное смещение акцентов в военную сторону. Еще в сентябре 2023 года Центробанк России сообщал, что рост происходит в сферах, которые не связаны с потреблением или инвестированием. Фактически это означает, что они палят деньги на войне. Такой акцент существенно ослабляет другие сферы. К примеру, если в мире произойдет пандемия, похожая на COVID-19, то медицинская система России будет под сильным ударом, и не факт, что справится с вызовами. Такая же ситуация может произойти и в других областях. На Закарпатье 29 января прибыл глава Министерства иностранных дел и внешней торговли Венгрии Петер Сиярто. Он встретился с главой украинского МИД Дмитрием Кулебой и главой Офиса президента Андреем Ермаком. Стороны будут работать над налаживанием отношений между странами. Такая встреча очень важна, учитывая довольно сложные отношения между Украиной и Венгрией. Об этом рассказал политолог, партнер консалтинговой компании Good Politics Максим Джигун, заметив, что есть целый ряд вопросов, которые нужно обсудить. Каких тем может касаться встреча? Украина нуждается в поддержке Венгрии в контексте вступления в Европейский Союз. Учитывая это, придется чаще проводить подобные разговоры, ведь без поддержки Венгрии мы не сможем присоединиться к ЕС такими темпами, как делаем это сейчас, во время полномасштабного вторжения России. Очевидно, этот приезд связан с последующей встречей Владимира Зеленского и Виктора Орбана, которая может состояться в ближайшие месяцы. Так что сейчас так называемая сверка часов, когда стороны хотят понять, о чем можно говорить, а о чем договоренностей принципиально не достигнут, рассказал Максим Джигун.
Также стороны будут искать вопросы, которые устраивают обе страны. Так хотят найти путь, чтобы выйти из положения, в котором сейчас находятся отношения Венгрии и Украины. По словам политолога, они не были слишком близки еще до начала полномасштабного вторжения. Одной из причин являются территориальные споры, которые звучали со стороны Венгрии. В 21 веке страна, которая входит в Евросоюз, в которой все хорошо, должна была бы забыть сентимент прошлого, который причем не всегда исторически оправдан. Но эти вещи, о которых говорят венгры, все-таки были на повестке дня, заметил Джигун. Также стороны, вероятно, будут говорить об экономическом сотрудничестве. Ведь по этим вопросам Венгрия не всегда согласна с Европейским Союзом. В то же время она выбирает политику изоляции от других стран-членов ЕС. Риторика Венгрии вредит самой стране. По мнению политолога, встречи министров не проходят, если нет дальнейших планов для усиления сотрудничества. Сейчас Украина наблюдает за тем, как блокирование Виктором Орбаном помощи для Украины, выход из важных договоренностей, достигнутых на уровне стран Евросоюза или НАТО, все больше вредит самой Венгрии. Это человек, Виктор Орбан, за более чем 20 лет прикипел к кабинетам власти и мягким сиденьям, поэтому не хочет оттуда выбираться. При этом он в какой-то момент забыл, кому служит – своему народу или собственным амбициям и Владимиру Путину. Сейчас это играет с ним неприятную шутку, подчеркнул политолог. Орбан уже сам начинает понимать, что продолжение такой политики будет наносить все больший вред самой Венгрии. Вероятно, поэтому возникла идея провести встречу хотя бы на уровне министров и руководителя офиса президента. Ведь уже сейчас нужно искать варианты выхода из ситуации. Ранее венгерскому премьер-министру казалось, что его возможность ставить на паузу любые решения, пользуясь правом вето, является безлимитной. Но, как свидетельствует практика, некоторые лидеры начинают уставать от подобной риторики Венгрии. Среди них и те страны, которые ей больше всего помогают. Они понимают, что не может государство, которое живет за счет дотаций Европейского Союза, учить жить все другие страны и говорить, кому выделять средства, а кому нет. Понимая это, Орбан начинает менять жесткую позицию, поэтому в ближайшие месяцы нас ждет определенное потепление в отношениях между Киевом и Будапештом, предположил Максим Джигун. Впрочем, не стоит забывать, что это не добровольная позиция со стороны Орбана, а вынужденный шаг. Он нужен для того, чтобы Орбан смог и дальше получать большие средства от Евросоюза и выживать в условиях политического кризиса, который есть и в самой Венгрии. Кремлевский диктатор Владимир Путин все ближе к моменту, когда он окажется на скамье подсудимых в Гааге. Однако у него есть одна проблема – он может не дожить до трибунала. Такое мнение озвучила российская оппозиционерка Ольга Курносова. По ее словам, протесты в Башкирии приближают конец Путина. Трибунал уже близко. Ольга Курносова отметила, что против участников протестов в Башкирии открыли более 30 уголовных производств. Еще более 100 человек были задержаны по административным делам. Кроме того, одного протестующего убили. Еще один находится в больнице в тяжелом состоянии. Если люди выходят бороться, то трибунал приближается. У Путина одна проблема – дожить до трибунала. Возможно, ворвутся в его дворец и убьют. Он может не дожить до трибунала, предположила она. Если понравилось видео, поставь лайк и подпишись на канал.